Друзья, привет! А сегодня песенка у нас «Стук в провода» группы «Кино». Поехали! Стук в провода, стук по рукам, телефон, по все голоса говорит пора. Пальто на гвозде, шарф в рукаве, и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «нет». И опять провода, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь стуков колес не послышится слова прощай. Но странный стук зовет дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово